императорское высочество, цесаревна Елизавета Петровна! Прошу прощения, батюшка, за опоздание. Спокойно, Петр. Я спокоен. Историческая премьера. Никаких притязаний на российский трон я не имею. Ваше высочество, а в чем тогда ваши амбиции? В личном счастье. Что ты на меня так смотришь? Сейчас запомни тебя и эту минуту. Вы сдобровать нам, ежели Елисавета голову поднимет. Надо думать действовать и решительно. Взять их. Я дочь Петра Велика! Лиза, беги! Та самая Елизавета. Я по любви замуж пойду. Это твое по любви. Более не слышал. Скоро на канале «Россия».